Добрый день, мои дорогие друзья! Я рада приветствовать вас у себя в гостях на даче. Сегодня хочу вам показать, какой у нас сегодня снежный день. Сегодня такой какой-то день необычный, потому что сегодня такая метель. Так у нас метет снег очень-очень сильно, с таким шквалистым ветром. Прям вообще так все заметает. Я, конечно, не знаю, насколько долго это все будет идти, но очень красиво. Как прям как-то не по-обычному. То уже привыкли так чуть-чуть и все. Но если такой снег пойдет примерно сутки, то нас завалит капитально. Вот, это у нас соседний дом, соседняя дача. Здесь редко сейчас кто бывает, даже в летний период приезжают наездами, потому что у них там где-то еще дом частный, и поэтому... А так дача-то, конечно, классная. У них тут вот, видите, гараж, дом двухэтажный большой, вот тут вот сзади беседка, в этом, где виноград. Но теплица не ихняя. Вот у них еще санузел. И все. И вот такой сегодня у нас красивый снежный денек. Вот. Конечно, очень красиво. Наши вот цветочки. Геранька, которая у нас цвела и радовала нас весь сезон. Геранька наша очень, в принципе, не в плохом состоянии. Вот. Так что вот такие вот у нас красоты сегодня. Также хочу пожелать вам, поздравить, вернее, вас со Старым Новым Годом, пожелать вам здоровья, счастья, успехов, чтобы все у вас в жизни складывалось, чтобы этот год, 2021, принес вам хорошего урожая на ваших дачах, садах, огородах, чтобы этот год всех, был лучше намного, чем прошлый год. Наконец-то закончилась эта пандемия. Этот вирус остался в том году. И чтобы мы с вами уже ходили без масок, радовались, наслаждались солнцем и всей природой, такой красивой, необыкновенно волшебной. С Старым Новым Годом вас, мои дорогие друзья! Всех благ, всего самого хорошего. Ребят, из этого окна, конечно, более, я думаю, должно быть наглядно видно, какая метель. Смотрите. Просто. Даже вот здесь вот на окне уже заснежило. Градусов у нас сейчас, так, 10 градусов мороза. Вот. Сегодня у нас, какое число-то у нас сегодня? 13? Да, 13. И вот такая вот пурга. Конечно, возможно, ее не так передает телефон. Зимние дачи. Пустые, безлюдные, холодные. Правда, вот иногда сидишь здесь и думаешь, как в лесу, в дремучем. Одна в степи лесов сосновых. Одна
одна ты ждешь меня или что-то там, типа того. Видите, как все кружит, такие лохмотья. Кстати, уже навалило прям прилично снега-то. Вот. Ну, хотя вот дед приезжает, дед приезжает. Ну вот, рядом сюда. Больше пока никого не видела, чтобы кто-то приехал. Тот приезжает, не знаю, что он приезжает, но периодически бывает. У кого здесь баня, там у нас на другой стороне, ну, по нашей линии, вот, там тот приезжает тоже на выходных, парится, в баню. Вот. Ну, у нас пока баня никак еще не доделана с 13-го года. Походу, наверное, никогда и не доделается, если никто не возьмет опять в свои руки все это мероприятие. Ну, вот. Такой сегодня у нас небольшой дачный пейзаж. Ну, очень, конечно, сильно идет. И именно идет вот сюда. Как раз прям в дом вот дует. Не знаю, видно, не видно? Такой сильный. Вот. Ну, единственное, что спасает, что все-таки думаешь, что скоро весна. Скоро уже лето. Уже все, перешли мы в 2001, ой, в 21, 2001. Все, ушла далеко, надолго. В 21 год перешли уже. И надеемся, что все будет хорошо. Уже осталось чуть-чуть до весны дожить. О, видите? Как буран такой прям у нас сегодня, правда. Вот. Еще немножко. Еще чуть-чуть. И будет весна. Все, мои хорошие, спасибо большое всем, кто смотрел сегодня небольшое мое видео по даче. Какой у нас сегодня ураган, какой сегодня у нас метель какая. Сейчас все, небось, занесет, потом вообще не проедешь. Вот, все, спасибо вам. Подписывайтесь на канал «Жизнь на даче», ставьте лайки, не забывайте про колокольчик оповещения. Также подключен донат. Кто желает помочь, я вам буду признательна и благодарна. На сегодня всем пока-пока. Позитивного вам дня, хорошего вечера. Всего доброго, до новых встреч. С жизнью на даче. Пока-пока, друзья. Увидимся.